Чым глыбей 2021 год, тым большая разбежка паміж прагнозамі беларускага ўраду і міжнародных фінансавых інстытутаў, як закончыцца гэты год эканамічна. Улады кажуць, рост будзе толькі паскарацца, незалежныя аналітыкі кажуць, наадварот, будзе рэцэсія. У чым прычына гэтай разбежкі і дзе праўда? І як усё гэта будзе адбівацца на нашых з вами гаманцах? У эфіры перадача «Экономика с Чалом». С вами уласны Сергей Чалы и Станислав Ивашкевич. Витаем. Добрый день. Ситуация довольно тревожная, потому что, как мы знаем, начинается новый виток, сложно сказать чего. Условия хозяйственные сейчас такие, что мы чуть ли не стоим на пороге банкротства. Приходится придумывать такие меры, на которые раньше вообще никогда не шли. То есть это табу было. А за деньгами ко мне даже не обращайтесь. То есть это как бы... Вы нам гроши повинны давать, а не мы вам. Да, телевизор посмотрели, там каких-то деструктивных там телеграм-каналов наслушались. Ехаў недавно таксі, і таксіст кажа: «О, а вы сидите побач з Чалым на перадаче». І он кажа: «Патлумачце мне, што все чакалі в рэцэсіі крызіса моцна, а тут эканамічны рост, нешта там дарогі рамантуюцца, нешта нібыта працуе». Он кажа: «За кошт чаго? Адкуль грошы?» Это все результат максимально стимулирующей политики бюджетной, которая вливает деньги в экономику за счет вот этого огромного дефицита бюджета, который вырос в конце прошлого года и продолжает расти в начале этого. То есть вот есть данные уже квартального исполнения бюджета. Вот дефицит в размере там 1,8 миллиарда белорусских рублей. Просто чтобы понятно было, что это за величина, на весь прошлый год сложился дефицит в размере почти то же самое, минус 2,2. То есть за квартал, за четверть года уже сделали практически столько, сколько случилось в прошлом году. Пазыки за межой позычаются? Как мы знаем, ситуация же с конъюнктурой на внешних займах, она довольно плоха. И, в принципе, видно, что нет, госдолг-то он как бы с одной стороны не сокращается, но сокращается внешний госдолг в иностранной валюте. Ну, именно из-за того, что все сложнее занимать на внешних рынках, отдавать приходится, пытаются замещать его внутренним государственным долгом, он там довольно сильно увеличился. А вертать чем будем эти позыки? Нафтодолларами? И, естественно, были в основном поступления, связанные с действительно заработком, то есть получение доли природной ренты из России. Ну и вот тут как раз с этим делом сейчас, похоже, ситуация довольно тревожная, потому что, как мы знаем, начинается новый виток, сложно сказать чего, да, то есть каким-то образом, непонятно почему, вдруг российские нефтяные компании заявили о том, что они опасаются американских санкций по отношению, значит, к концерну Белнефтехим, ну и, соответственно, к одному из наших нефтеперерабатывающих заводов, и планируют как-то так осторожнее поставлять туда, значит, нефть. Насколько осторожнее? Короче, есть утвержденный Минэнерго России график поставки. Так вот, на Мозырь примерно столько, сколько в прошлом месяце, там чуть-чуть меньше, было 600 тысяч тонн, будет 560. Правда, это меньше, чем в прошлом году, так довольно ощутимо 800 было. На нафтан вместо, значит, апреля, где было 725, планируется всего 50 тысяч тонн. То есть сокращение практически ничего. Да. Только как не спынить завод. В 9 раз. Ну, отрымливается, сёлета мы отрымливаем меньше нафтопродукту, але может быть с большей рентабельностью? У нас традиционно южный завод, который был мозырский, он работал на экспорт, ближайший украинский рынок. Соответственно, нафтан работал на рынок внутренний. В случае, если нафтан останавливается или ограничивает свое производство, это означает, что внутренний рынок, он оказывается оголенным. Значит, что нужно делать? Нужно каким-то образом переориентировать Мозырский на внутренний рынок. От чего понятно, что дополнительно будет страдать поступление валютное и плюс еще и рентабельность самого завода. Грубо говоря, нефтепродукты на экспорт, они, в общем, примерно изменяются так же, как и цена нефти входящей. То есть ты примерно имеешь одну и ту же рентабельность, тебе, по большому счету, не важна цена нефти, если ты работаешь на экспорт. Тебе важен объем, сколько ты перерабатываешь. А вот внутри ситуация совершенно противоположная. То есть наши экономические власти, они говорят, что, значит, нам необходимо очень постепенно менять цену на топливо. При этом цена продажная растет мало, да, издержки растут сильно. То есть у них там в действительности 90% издержек – это и есть стоимость этой самой нефти.
И поэтому получается такой довольно сильный парадокс, связанный с тем, что нефтеперерабатывающие заводы, которые главным образом работают на внутренний рынок, у них максимальная рентабельность была тогда, в прошлом году, когда было очень сильное падение цены на нефть. То есть, это вот примерно март-апрель прошлого года. Около 20% в середине прошлого года рентабельность нефтеперерабатывающих заводов наших была. Год они закончили оба примерно по 11% рентабельности. В плане, который рассчитывает, то есть задать им ценовую рентабельность такую, чтобы получалась невысокая цена внутри нефтепродуктов, значит, им задают плановую только 3, это планы правительства, то есть ограничить. Но сейчас она даже и так, по данным, которые идут за первый квартал, она и так сейчас существенно меньше. То есть процент с небольшим. Я про что? У меня нет ощущения, что это все-таки боязнь российских нефтяных компаний, вот тех самых санкций американских по отношению к контрагентам вот наших Белнефтехима и наших там 9 заводов. Мне кажется, что это просто способ воспользоваться предлогом боязни санкций и вернуться к старому спору, который у нас давно ведется. То есть там же уже очень длинная история, связанная с тем, что белорусская сторона пытается все время хоть каким-то способом найти вот эти вот, как она считает, выпадающие свои там доходы из-за вот этого налогового маневра. Мы же знаем, что было несколько буквально таких, ну, как российская сторона считает, недружелюбных действий по отношению к ним. Увеличивался налог на прибыль для транспортирующих компаний, и был еще введен экологический налог для этих компаний. Уже в начале этого года Транснефть и ее дочки, как вот, например, Западтранснефтепродукт, который как раз идет либо в Прибалтику, либо, значит, в Украину, они говорили о том, что условия хозяйственные сейчас такие, что мы чуть ли не стоим на пороге банкротства. Теперь выясняется, что из-за санкций внезапно переговорная позиция российской стороны резко усилилась. То есть теперь она фактически может диктовать нам условия, вот как себя вести. И видно, ничего им не скажешь. Да, и, кстати, и видно даже, как, например, смотри, то есть буквально в последние дни несколько постановлений было Министерства антимонопольного регулирования относительно тарифов на прокачку по отдельным направлениям. То есть было вот направление одно от Нафтана до 2 нефтебаз, один, который, значит, снабжает Полоцк, другой, который снабжает Минск. Значит, там история какая? Там сначала очень сильно в свое время тариф на прокачку по ней. Там она специально была задрана. Выше даже, чем она была по стране, и выше даже, чем та, которая была по России, когда именно Транснефть говорила, что-то вы как-то многовато хотите. Вот. И что происходит буквально на днях? То есть устанавливают предельный тариф и тариф, который ниже которого быть не может. Предельный равен нынешнему. То есть что это означает? Это означает, что вы можете сами устанавливать в пределах этого коридора, ну, то есть меньше, чем то, что есть сейчас. То есть, казалось бы, да, это, ну, то есть у нас так никогда не работает. Если раньше у нас тарифы были источником, как бы нам как можно больше денег отъесть, то теперь условия таковы, что у нас нет рыночной власти, да, нет переговорной позиции. Наоборот, в связи с угрозой недопоставки нефти на НПЗ, который производил нефтепродукты для внутреннего рынка, встает угроза роста этих цен и дефицита такова, что, значит, нам приходится придумывать такие меры, на которые раньше вообще никогда не шли. То есть это табу было. Ты что, как это понижать тарифы, это же снижать свои собственные доходы. Ну, до речі, при такой слабой перамоўнай пазіцыі, калі дапусціць, што расейцы выкарыстоўваюць амерыканскія санкцыі як апраўданне для таго, каб так націснуць на беларускую эканоміку, напалову скараціўшы пастаўкі нафты, то тут можа быць яшчэ одна мотивация. Вон российский премьер Мишустин недавно черговый раз сказал про дорожные карты, кажем, мы вас не приспешиваем, спешки нема, глядите сами, наколькі хутка вам это треба. Ці не может быть это и туды тиск? Я думаю, что и здесь он есть, и даже не только там, да, то есть мы же знаем, что теперь как-то аппетит приходит во время еды, да, то есть вот эта вот история с перенаправлением экспорта белорусских нефтепродуктов через российские порты, о котором так радостно, значит, рапортовала русская сторона, как мы там хорошо зарабатываем, сколько денег там мы от этого получили. Теперь уже разговор идет о том, что, а давайте, может быть, не только нефтепродукты, давайте, может быть, там, значит,
продукцию там, промышленности, давайте лес особенно, который там, значит, как мы знаем, стал таким новым зеленым золотом. Да? До речі, да, ну, все больше и больше ходит шуток про то, что вельми активно высекают лес. Это не на официальной статистике Да, конечно, это видно. Экспорт в целом увеличился за прошлый год на 20%, дальнее зарубежье на 25%. Кстати, вопрос леса внезапно возник в общем, довольно такой странном контексте. Это было совещание Лукашенко, посвященное сельскому хозяйству 29 апреля, где он сказал о том, что, значит, у нас этого леса и так много, дай бог его переработать, а при этом, значит, у нас, как сказать, теряем огромные площади для сельского хозяйства, которые зарастают. Смотри, это очень важный момент. Какие идеи возникают у Лукашенко, каким образом увеличить выпуск продукции сельского хозяйства? То есть понятно, что есть факторы производства. Труд, капитал, земля, да, ну, классическая экономика. Про капитал он сразу говорит, отметает эту идею. Он говорит, что, значит... Денег нет. Не просто денег нет, а что деньги у вас типа есть, за деньгами ко мне даже не обращайтесь. То есть это как бы... Вы нам гроши повинны давать, а не мы вам. Да. Вопрос инвестиций в основные средства. Тоже он как бы говорит... Раз денег не будем давать, используйте эту технику, которая у вас есть, просто интенсивнее, чтобы простоя не было. Правда, ну так, используйте, чтобы она там ломаться не начала, значит, смотрите, чтобы не загнать ее там совсем. Остаются еще какие два фактора, кроме капитала, значит, труд и земля. Про труд он говорит, ну что вам мешает, значит, типа привлечь там в напряженный сезон дополнительных работников. Но, опять же, мы же понимаем прекрасно, что это не увеличение производительности, это экстенсивный фактор. То есть большее число людей будет производить большее количество. Да, выработка остается одной и той же. И, наконец, окончательная идея – расширение обрабатываемых земель. Вот отсюда идет этот лозунг мелиорации. В каждом районе должен быть специальный отряд, который будет, значит, заниматься этой самой мелиорацией. В каждой области она должна осуществляться широким фронтом, даже слово такое военное, фронт. Мы не отказываемся от командно-директивной экономики. Мы не отказываемся от того, чтобы управлять ей как экономикой военного времени. Была программная такая большая программная статья министра экономики, значит, в экономической газете, где мы впервые, наконец, целиком можем увидеть нарратив, представление о том, как со стороны экономических властей, они себе видят ту экономику, которая у нас сейчас есть. И какие причинно-следственные связи они там видят. Так вот, их логика следующая. Значит, они говорят, на самом деле это не восстановительный рост, а это все благодаря тому, что снова вот этот вот реверанс нашей эффективной модели директивной решили не останавливать экономику в прошлом году. Что в переводе на русский язык, да, во время коронавируса, что означает решение не останавливать экономику? Это означает, что было принято решение поддерживать на плаву работу крупных государственных, главным образом, промышленных предприятий, все остальное было брошено на самотек. То есть частный спрос, сфера услуг, домохозяйства, да, они все были в минусе. Итак, как хорошо, что мы поддержали крупные промышленные предприятия. Как хорошо, что, значит, на их продукцию появился спрос. Какой? Внешний спрос. Он говорит, смотри, особенно, например, отрасли, производящие в том числе инвестиционные товары, машиностроение, самосвалы, тракторы там, и так далее. И это как здорово, потому что именно эти отрасли они записали в программе развития. При этом мы же знаем, что мы сейчас живем в ситуации и потребительской рецессии внутри страны, и инвестиционной рецессии. При том, что доходы растут. Да, и вот это самая интересная вещь. Он как раз про рост доходов говорит. И, ну, получается же как, что располагаемые доходы населения увеличиваются, а потребление падает. То есть вопрос в настроении. Люди не хотят покупать товары дорогие длительного пользования. А куда они даются эти гроши? В банки кладут? А в том-то и дело, что нет, ни в банке не кладут. И как раз об этом же Червяков сам и говорит, что каким-то удивительным образом как-то неожиданно, нехорошо ведет себя собственное население, домохозяйство. То есть вроде как доходы, значит, у них увеличиваются, им зарплата платится, но при этом, как он говорит, они их тратят неинвестиционным способом. Розничные продажи в минусе, да, динамика вкладов отрицательная, особенно валютных вкладов. Значит, и инвестиционная рецессия. Покупка машин, оборудования, строительно-монтажные работы тоже в минусе. Это ненормально, когда у тебя нет драйвера внутри. Логика правительства какая в этой ситуации? Давайте что-нибудь придумаем, чтобы простимулировать еще и вот отстающие вещи. Надо только, как они говорят, запустить инвестиционный цикл.
То есть, а что такое запустить инвестиционный цикл? Это, с их точки зрения, государственными средствами раскрутить эти инвестиции. Придумать некую модернизацию? Да, очередную, да, или даже индустриализацию. И тогда, подтянутся и частные средства. Вот. В чем проблема этого подхода, с одной стороны? То есть, она неверна теоретически, потому что обратная должна быть связь. То есть стимулирует то, что приводит к увеличению благосостояния населения, а не производство предметов производства. Но еще и вторая проблема этого есть. И Нацбанк как раз об этом говорит. У них есть такой вот сейчас тоже квартальный вышел отчет, который формально кажется, что посвящен инфляции. Так вот, о чем говорит Нацбанк? Что несмотря даже на весь вот этот вот заголовочный рост, который есть, да, он все равно ниже потенциала по его собственным оценкам. Второе, он говорит о том, что вся экономическая политика, которая есть в руках у государства, монетарная политика, денежно-кредитная политика, они все работают как стимулирующие. Ну, бюджетная, понятно, это государственные расходы, это дефицит бюджета. Значит, почти в 2 раза выросли государственные расходы в рамках инвестиционных программ. То есть бюджетный механизм, но и монетарные механизмы, они тоже работают на стимул. Ведь как мы же говорили об этом многократно, с точки зрения фундаментального равновесия белорусский рубль недооценен. Это фактически стимулирующая мера, которая повышает ценовую конкурентоспособность наших товаров. И, наконец, второй вопрос – это вот искусственное, понятно, что искусственно, но это же тоже мера стимулирования. Сдерживание процентных ставок, по которым в экономику вливаются деньги, по сравнению с теми, которые могли бы быть рыночными. Мы в прошлой передаче об этом говорили. То есть, о чем говорит Нацбанк? Что инструменты, которые могли бы быть для стимулирования экономики, они мало того, что все задействованы, да, то есть они и так на всех парах работают. И Нацбанк говорит о том, что они не компенсируют выпадение того, что происходит вот этой вот рецессии в частном секторе. В конечном счете это нужно заниматься вопросами ожидания, настроения и бизнеса, и потребителей. И вот как раз у нас появился прекрасный анализ, который сделан в рамках Костричинского экономического форума Институтом приватизации и менеджмента, ИПМ. Значит, они провели великолепный анализ, потому что они, наконец, получили большую базу. Помнишь, мы рассказывали, что они делают новый продукт несколько месяцев, как вот аналог PMI, да, Purchasing Managers Index. Шукание бизнеса. Да, то есть это оценки бизнеса. Вот аналогично, значит, в интернете с помощью там телеграм-канала, но все-таки какая-никакая, но выборка, некий аналог опроса еще и настроений потребителей. Так вот, мало того, что они получили эти данные, мало того, что они вычислили самые такие факторы, которых люди боятся, они попытались сделать такой очень важный анализ, а именно, это просто вот негативный новостной фон, ну, то есть люди боятся как бы разрозненных каких-то факторов, да, между которыми связи нет. Или это все-таки они представляют себе какой-то определенный сценарий. И это означает, что тогда это не просто, знаешь, там, телевизор посмотрели, там, каких-то деструктивных там телеграм-каналов наслушались, да, и поэтому боятся. Як для анализа? Так вот, оказалось, что у бизнеса, что у населения есть вполне себе в голове представлены нормальные причинно-следственные связи, как кризис может развиваться. А оказывается, что в действительности люди вполне нормально, совершенно четко понимают себе, какие факторы могут реализоваться с большой вероятностью опасны и как сценарий, то есть через что, включая в том числе, через риски. То есть они представляют себе, как, вот, например, ухудшение отношений между властями на фоне там, санкций, неважно, российских санкций, против нас санкций, да? Значит, усиление внутренних экономических или политических репрессий, новые меры регулирования, пересмотр налогового режима, поиск деньги, где это искать, получается целая триада кризиса – банковский, валютный и внешнего долга. И отсюда главный вывод, что вот из двух совершенно разных взглядов на экономику. Либо мы смотрим о том, что сейчас важным фактором является причины, по которым мы имеем рецессию инвестиционную и потребительскую, и эти факторы связаны вот с этими негативными ожиданиями, которые связаны в том числе с ожиданиями и наблюдением того, что делает государство в экономике и в политике. Да? Значит, нужно как-то справляться с этими факторами.
причины глубинные того, что мы растем так слабо, находятся вовсе не в том, что недостаточно стимулирования там, государственной политики. Да? И так оно задействовано максимально. И так там источников для этого все меньше. И так эффективность этого стимулирования все меньше. Нужно, наконец, заняться вопросами тревог, настроений, ожиданий частного сектора, домохозяйств и частных компаний. Вот. Но это, к сожалению, сейчас противоречит идеологическому настроению всей нашей вот модели, которые сейчас поют осанну, как она оказалась эффективна, как важно военное управление экономикой через государственный стимулирование, через управление крупными промышленными предприятиями, потому что невозможно признать свои ошибки, которые были совершены в прошлом. И именно поэтому вот такие статьи, которая оправдывает то, что было сейчас, и пытается находить позитивное здесь, обрекает нашу страну на дальнейшую вот такую вот рецессию, когда вы не решаете ключевые проблемы. Потому что вы не можете представить себе, что нужно, наконец, обратить внимание на проблему частного сектора, а не заниматься только своим государством. Каб не пропусціць новыя выпускі перадачы «Экономика с Чалым», подписывайтесь на телеканал Белсат в YouTube и социальных сетях. з вами быў Сергей Чалы. И Станислав Ивашкевич. До сустрэчы. Всего доброго.